Друзья, всем привет! Сегодня мы будем исследовать вот такую вот нехитрую, интересную вещицу. Честно говоря, это тот самый редкий случай, когда я не знаю, что это такое. То есть внутри имеется некая турбина, ее хорошо видно, и до нее мы будем добираться. Но конкретные цели пока что непонятны. То ли это турбонасосный какой-то агрегат, то ли это просто датчик, именно датчик прохождения жидкости. Но я не думаю, что датчик нужно делать прям так вот уж прям так круто. Никаких моторчиков здесь нет, ничего нет. Хотя еще мы точно не знаем, может все-таки обнаружится что-то. Но для этого как раз таки нужно разобрать эту вещь и посмотреть, полюбопытствовать. Судя по всему, она авиационная, как и эта штука. Этих две детали мне подарил мой друг Владимир, ребята. Нашел он их на металлоломке. Все как обычно. По-прежнему выкидываются такие вещи. Что-то подобное вы уже могли видеть на моем канале. Это турбохолодильник. С той лишь разницей, что он абсолютно полностью в сборе. У меня были без кожухов. Кожуха, видимо, отдельно сдавали. Вот, по-быстрому вам расскажу, как он работает. То есть сюда подается воздух с двигателя сжатый. Он крутит эту турбину, а отсюда выходит холодный воздух. Ну, а вот эта крыльчатка нужна для того, чтобы создавать сопротивление. То есть здесь, по сути, энергия переходит в тепло, а здесь уже энергия холодненькая. Без энергии, короче, выходит отсюда воздух. Ну, насколько я правильно понимаю это, если неправильно, можете поправить. Внутри фитильная смазка подшипников. То есть закладывается туда раз и на много-много тысяч часов. По-моему, что-то порядка то ли 10, то ли 8. Ну, короче, 1000 часов может работать эта вещь. Может быть, я когда-нибудь на ее основе сделаю кондиционер в мою мастерскую. Шумит она страшно. Ну, возможно, можно придумать какие-то некие поглотители шума, глушители. А холод оставить. Ну, холодит она знатно. С Дмитрием мы как-то пробовали, чуть без ушей не остались. Ну, прям холодный такой воздух выходит, прям видно, чуть ли не изморозь. Ну, то такое дело, то я вам уже показывал. А сейчас давайте пробовать разбирать вот эту штуковину интересную и непонятную. Что же там за турбина внутри? Сегодня мы постараемся разобраться. И, ребята, поддержите меня на такие короткие видео. То есть не ругайтесь, что основные проекты я там типа не делаю. На это видео немного времени уйдет, но многим будет, по идее, интересно такое. То есть это никак меня от проектов не отвлекает, но зато делает канал более живым. Вот смотрите, даже пытаюсь в 4К видео снимать для вас, чтобы было интереснее рассматривать. Обратите и на это внимание. Хотя здесь есть некие обозначения. Возможно, даже где-то есть некие названия, но я ничего не гуглил. Это видео, как бы видео-опознайка. Будем пробовать сами понять, что это такое. Для начала, как всегда, самое легкое попробуем отвинтить. Может быть, здесь тоже будет что-то интересное. Не все законтрено, но некоторые вещи законтрены. Непонятно, зачем отключают свет каждые 5 секунд. Но у меня есть доп. Источник питания. Вот покажу вам даже, как это работает. Видите, есть у меня освещение искусственное, так сказать. Вот опять включили нормально. Хоть бы порадовал нас этот девайс интересными открытиями. Очень интересно заценить, что там внутри. Разберу все на штуцера и прочие полезные механизмы. Так, в целом, в чистом виде, я думаю, мне эта приблуда не понадобится. Да. Так у меня и мой стабилизатор крякнуть может с такими перепадиками. Пойду, наверное, шунт включу. Вот. Заодно посмотрим, какая здесь напруга, почему вырубает. Ну, правильно, 135 вольт. Вот, зашунтировал, все. Теперь, правда, моргает весь свет. И вот в таком психоделе я иногда работаю, друзья. Снял приблуду и смотрите, какая интересная конструкция. То есть по этой трубе подается, вероятно, какая-то жидкость или газ. Вот. И
в сужающееся плавно пространство подается струя, благодаря чему в эту полость засасывается или жидкость, или опять же газ. Но я думаю жидкость, потому что на устройстве написано давление за GTN7 бака 3. Штуковина на баках устанавливается, но это точно не насос, как мне кажется. Сквозь сетку вижу, что там прям сверхинтересная конструкция. Но вам пока что не видно. Какие-то ребрышки, какие-то лопаточки там спрямляющие. Конус есть вон. Ой-ой-ой-ой-ой. Интересная приблуда, ребята. Содержимое этой вещуги тоже, по идее, интересное может быть. Потому что что-то тут нагромождение какое-то довольно-таки большое. Ну, возможно, просто мембрана. Ничего себе она стрельнула. Да там пружина есть. Точно мембранный механизм. Ого, какая жирная, но не ржавая. Жирная в смысле толстенькая. Так, резинка уплотняющая и какой-то типа клапан, что ли. Сейчас доберемся и до него. Надо еще расчехлить вот эти винтики. Их, конечно, труднее выкрутить, но я выкручу. Так что давайте посмотреть. Вот, видите, что здесь? Прикольная приблуда. Жалко, вот это не снимается. Так бы в целом вообще механизм был бы полезен. Хочется уже добраться до чего-нибудь интересного. И вообще что-то мне подсказывает, что так мы и не поймем, что это такое, если не попадутся знающие люди, которые точно знают. В комментах по-любому такие есть. Посажены на штифты, то есть должно быть четко спозиционировано все. Ну вот, смотрите, роскошь какая. Согласитесь, это роскошь, друзья. Вот оно сердце. Вот она турбина. Непонятная абсолютно. О! Крутится! Слушайте, ну это крутая вещь, явно. Сюда осуществлял подачу воздуха ручным способом. Вот там все чистенько. Такое чувство, что дырки соплового аппарата. Да, их там много. Ох, какая крутая вещь. Вы только посмотрите на это. Да, похоже, здесь одна крыльчаточка всего лишь. И ничего более. Вот этот колпак должен сниматься каким-то образом. Есть ушки такие. Попробуем снять. Возможно, ну так, теоретически это тоже некий охладитель. Либо это перекачка топлива воздушным путем. То есть сюда подается воздух, а здесь у нас получается мега-насос такой. Вот, вполне возможно, что так оно и есть. Да, колпачок шатается, но вытащить его не представляется возможным. Давайте-ка смотреть дальше. Одна из самых интересных штуковин для меня. Я думаю, этот механизм нас поразит сегодня своей конструкцией и красотой изготовленных деталей. Чувствую, кипит уже у тех, кому непонятно, зачем я это делаю. Просто интересно, ребят, ну как вы не можете понять? Просто дикий, нереальный интерес, который не остановить никак и ничем. О да, вот это роскошь. Вот это класс. О, болтается. А чё ж она болтается? Так и задумано. Ну что ж, надо теперь и стакан вытаскивать. Благо для этого даже есть пропилы, чтобы можно было его извлекать. Воздуходувочка маленькая. Видите, так толку нет. Но если мы дунем сюда, я думаю, толк будет. Намотал немножко лентоизола и сейчас будем дуть. К сожалению, здесь нет никакой подачи масла. Непонятно почему, как оно смазывается. Вот.
Ну, видимо, смазывается самим топливом там или что здесь есть. Все, включаю, друзья. Пошел процесс. Дует отсюда немножко. Вот с этого отверстия дует хорошо. Ну что ж, крутится довольно-таки знатно, довольно-таки долго. Штука, конечно, прикольная, но назначение пока что до сих пор непонятное. Что это такое и с чем ее едят? До конца разбирать не буду, не хочу повредить балансировку и прочее, прочее. Может быть, вы подскажете, где найти мануал на нее, какую-то инструкцию. Там можно будет посмотреть, что там за подшипники, например, и сделать вывод, что ей можно перекачивать и вообще, что с помощью нее можно делать. Так, ну и стало интересно, раскачает ли эта штука хоть как-то турбохолодильник. Ну, крутится, но еле-еле. Вот эту штуку очень тяжело раскочегарить. Ей надо пару-тройку атмосфер давления при очень большом расходе. И чем больше давление, тем как-то вот расход у нее, скажем так, стабилизируется. То есть дальше поддаешь, и уже он сильно не увеличивается. Короче, такие дела, друзья, такие интересные механизмы сегодня были на видео. Кому было интересно, подписывайтесь на канал, поддержите лайком обязательно. Кому интересно какие-нибудь обзоры на такие подобные штуки увидеть с разборкой, как это работает и как выглядит. Я, кстати, заказал еще несколько отдельных моторчиков. Прям много, чтобы можно было их срастить в одну большую систему, там киловатт на 5. Потому что эта штука, она 100 ватт максимум написано, слабенькая довольно-таки, на батареечке. Вот. А я хочу сделать очень мощную такую портативную вещь. Если вам интересны такие обзоры на такую всякую разную турбо-фигню, дайте знать. И поддержите обязательно просмотром, чтобы я по просмотрам видел, что вам это интересно. Вот как-то так. Жду ваших комментов. Всем пока, до новых встреч. Подписывайтесь на телегу по-братски. Могу предположить, что этот колпак разбирается путем отгинания одной проволочки и вытаскивания всей проволоки. Потому что и там паз есть, и там паз. То есть так просто она не снимется, ни при каких обстоятельствах. Что интересно, вот этот конус, он тоже на том же принципе закреплен. Блин, ну я такое разбирать что-то не решаюсь, друзья. А вторая турбина вместе с сопловым аппаратом находится внутри. А мы так и не вынули эту капсулу. Все-таки я сейчас попробую вынуть и показать вам. А то что-то как-то на полпути остановились. Всем пока там и так далее. Не пойдет. Это было непросто, но я это сделал. Примерно час ушел, чтобы освободить эту деталь. Клинышками постепенно подбивал по кругу, потому что она тонкостенная и надо ее как бы сразу со всех сторон изымать. Особо не снимал, ну тут самое интересное внутри, друзья. Смотрим, наблюдаем, как оно выглядит. Ну и анализируем, как работает. Вот, смотрите, какая деталь. Вот эти штуковины, как я понимаю, тоже весьма функциональные. Есть два уплотнения, раз и два, которые создают камеру. Движение воздуха по кругу или жидкости. Что-то движется здесь по кругу. Именно из-за этих уплотнений трудно было извлечь. Смотрите, отбортовка какая тонкая, ее можно легко сломать. Не, ну вы поняли, какие вещи на канале показываются. Это же вообще шок. Поставьте лайк за это, ребята. Ну и сама турбина. То есть по окружности у нас находится малорасходная турбина. Вот она крутится вместе с этими лопатками. Ну а в середине находятся рабочие лопатки уже на продвижение жидкости либо газа. И еще один интересный момент. Турбина, по всей видимости, парциальная.
Видите, заходы есть, сопловой аппарат, только с одной стороны. Ну, а здесь такие выходы интересные. Блин, как же это круто все выглядит. Отверстия сквозные, естественно, вот они. И как бы они как сопла, получается. Очень плавный вход большой, а выход в маленькую дырочку. И вот получается 5 этих дырочек воздействуют попеременно на лопатки, и вся эта система работает, крутится. Именно поэтому ей понадобилось столь мало воздуха, чтобы начать крутиться активно. Ну а эти ребрышки, как я понимаю, тоже играют свою роль. То есть они помогают раскрутке турбины, либо чтобы в обратку не давало, чтобы вся энергия шла туда вовнутрь. Ну, вот такая конструкция. Лично я очень доволен разборкой, очень доволен этим видосом. Просто мега интересная вещь, друзья.